твердил тогда пацан, теперь мужик. Время меняет нашу жизнь, проблемы на неделю. Всем охайом. Всем привет. Короче, я только приехал с мотокросса. Ну, в плане не я там участвовал, а проходил мотокросс. Я жестко зарядился кататься. Кевс, как всегда, выебывается. Да, если бы не выебывался, я бы сейчас поехал на трассу, там, где можно прыгать. Страшно, я не умею такие пироги, я не стантер. Хуя себе. Хуя себе. Ладно, плохо. Это холодный полностью мотик. Вообще не заводился, то есть